Так, для нашей кухни нам понадобятся вот такие вот зеленые обои. Эти вот рядом. Вот. Затем, сейчас видите. Сейчас первая идея. Мне она очень нравится. Вот такая вторая идейка. Вот наша третья идейка. Тоже прикольная. Пользуйтесь, но мою не трогай. Вот такая четвертая идейка. Тоже классно. Если чего, тут тоже стул стоит. Так вот. Холодильник я там ничего нет. Кстати, напоминаю вам о подписке. Если вы подпишетесь, то я взаимно. Если не подпишетесь, я не буду подписываться. Вот. Нужно брать только вот этот столик и вот эти полочки. Холодильники нельзя, вот это нельзя и все остальное нельзя. Цвет нельзя. Или там первый. Короче, можно.